Точно. А вот если смотреть со стороны вот с этого берега на другой берег Сылвы, там вообще все рыжее, видимо, там большой объем пихт. Вообще все рыжее. Если вот у меня есть видео, годичное где-то, да, есть. Ну вот море, как море зеленое. Сейчас вот кругом рыжее. Может, еще у меня пихта стоит на участке. Еще вроде не порыжела. Не сожрал вот этот жук, полиграф.